Смотрите, сегодня мы с вами в очередной раз ага. все вместе собрались для того, чтобы сделать еще одно прекрасное дело. В этом году, он вот уже заканчивается, 2015 год для нас был, наверное, большим открытием в Украине, не просто нашим бизнесом, а вообще всей нашей компании. Для Украины и для других стран это было большое открытие. Ведь Буквально недавно, где-то пару дней назад я смотрел новости, и там во всех новостях рассказывали, как многомиллиардная инвестиционная компания американская в 2016 году инвестирует 4 миллиона долларов в Украину. Вы Украину. представляете? 4 миллиона долларов. Мы с вами сделали в 2015 году и инвестировали только в детские комплексы более 5 миллионов долларов. И просто мы. У нас открылись 4 скайпарка, которые работают в прекрасных городах. У нас сегодня самый большой наверное, про бизнес-проект, который у нас был на 2015 год, не считая нашей компании Helix Family. Это самое большое вложение, которое мы сделали. И мы сделали это, потому что мы в первую очередь из этого города, из города Хмельницкого, и знаем, что здесь этот бизнес, во-первых, нужен для наших детей, во-вторых, он будет выгоден. Поэтому мы это сделали в первую очередь для наших детей. Давайте каждый друг другу поаплодирует именно за это. Ведь часть этого — это часть всех вас. Всех вас. Я очень рад, что меня окружают хорошие люди. Я рад, что слева и справа стоят люди, которым я могу действительно доверить такое серьезное дело, как сегодня открытие Helix Land. Это вот Одна – Алена Филатова, вторая – Руслана Егорова. Это те, кто отсюда полгода никуда не уезжал. Они делали Helix Land, они делали то, что находится на этаж ниже – Helix Баня. Наш самый большой в Западной Украине банный комплекс – Helix Баня. Это первый, который мы открываем. В 2016 году минимум их будет четыре. Сегодня, в преддверии такого праздника Нового года, а День Святого Николая именно сегодня, это, наверное, самый большой детский праздник года, потому что дети именно тогда получают подарки, наша компания сделала очередной подарок нашим детям. Открыли этот комплекс. Спасибо вам большое. Передаю слово Алене Филатовой. Вы знаете, действительно перед Новым Годом сбываются все самое заветные желание и воплощаются в жизнь долгожданные проекты. Также сегодня мы презентуем наш семейный ресторан «Туна». В нем работает лучший шеф-повар города и повара города. Они презентуют свои блюда. Это очень вкусная кухня, как для взрослых, так и для маленьких гостей. «Феликс это 3000 квадратных метров аттракционов, которые вы видите. Автодром, лабіринт, симулятори, гойдалки, тематичні кімнати все це для наших з вами діток. Ще кілька днів, і вже всі бажаючі зможуть відчути на собі той рівень нових послуг, який нам подарує літи паникупець, келікс баня, це римська, фінська, соляна ксауни, соляна кімната, інфрачервона сауна, турецький хамам, римська баня. Це все для вас ми об'єднали в один комплекс, щоб ви дійсно відчули новий рівень послуг, елітного відпочинку, комфортного відпочинку в бані. Ми сьогодні приїхали в місто Хмельницьк для того, щоб відзняти цікавий відеоролик про Архадиксленд, який ви зараз бачите спеціально для наших зваришів. Дивіться, це служити відео.